Доброго дня, шановні глядачі. Вас вітає медіа центр Запорізької обласної ради. І сьогодні у нас гостях головний лікар ветеранів війни Тетяна Ярмущук. Доброго дня. Вітаємо вас. Тетяна горна, ви сьогодні у нас в студії вперше. Будь ласка, ваша візитівка так, вашого госпіталю. Що з'являє собою сьогодні цей заклад? Ну, якщо дозволите, коротка історична справка. Госпіталь ветеранів війни був відкрит у 2002 році у Нас 110 коек. У нас 30 коек є неврологічних, 30 кардіологічних. и 50 терапий. В состав госпиталя включены такие структурные подразделения, как у нас есть рентген, лаборатория очень хорошая, оборудованная по последнему слову науки и техники э, с анализаторами после, последнего образца. Мы делаем до 41 анализ на одного больного. Это очень хороший статистический показатель. Mm -hmm. У нас есть УЗИ, аппарат ЭКГ, э, приемное отделение, физиотерапевт, массажисты работают, работает кабинет психологической разгрузки. Mm -hmm. э, к сожалению, 110 коек для Запорожской области это недостаточное количество, потому что э, в других областях, и так для справки, во всей в Украине существует система госпиталей. И запорожский госпиталь, он самый маленький, к сожалению. Mm -hmm. Ну вот за 17 лет ничего не изменилось. У нас по-прежнему осталось 110 коек. Конечно, каждый раз, встречаясь с руководителями области, я пытаюсь донести до них идею увеличения этого госпиталя, то есть где-то до 200-250, может быть, 220 коек, для того, чтобы вопросы всех ветеранов запорожской области закрыть вот в одном месте. Mm -hmm. Госпиталь это больница, но больница для очень специфического контингента людей. Это ну, какое-то время назад это были ветераны предыдущих войн. К сожалению, никогда не думала, что доживем до мы, вот наше поколение до войны, но так случилось. И теперь у нас изменился состав пациентов, у нас достаточно много приезжает участников вот этой последней войны, участники АТО. Очень тяжелые бывают ситуации с этими ребятами, но мы стараемся им помочь. Значит, есть такой закон Украины про статус ветерана войны и социальных гарантий. Согласно этого закона к нам могут вот, приехать все участники э, предыдущих войн. Вот мы видите, как взагали называемся. Госпиталь ветеранов войны. То есть имеется в виду все войны. Участники и также люди при по пилю. Сегодня э, с нами активно работают общественные организации, э, вот, родители погибших детей вот, в АТО. Они тоже имеют право к нам приехать. И к нам имеют право приехать э, участники. Майдана, событий на Майдане, революции гидности. Вот такой контингент. Поэтому для этих людей созданы очень хорошие условия пребывания. То есть у нас все палаты двухместные с душем, с туалетом, с телевизором, хорошей мебелью. Мы финансируемся согласно постанове Кабмина, это 55 гривен в день на питание на продукты, 65 гривен в день на лечение. Угу. И надо сказать спасибо огромное нашей областной власти, все эти деньги, они нас полностью финансируют. То есть у нас каких-либо проблем с питанием или с медикаментами не возникает вот единственное скажем вот последний у нас с афганцами вот был вопрос о том что они не очень довольны составом тех препаратов которые мы пусть перечень препаратов которые мы покупаем ну я хочу даже вот с помощью этого эфира ответить им я отвечу конечно письменно но и сейчас хочу сказать что существует закон украины о том, что за бюджетный кошт мы можем закупать препараты по нацпорелику, и только если у нас, мы там должны удовлетворить все свои потребности, только если у нас останутся после этого деньги, еще есть такой дежиестер. То есть, э, ну, это не от нас зависит, какие мы препараты mm -hmm. покупаем. У нас есть достаточное количество денег, спасибо областной власти, но мы покупаем те тот перечень препаратов, который нам э, ограничивает нас Министерство Здравоохранения. То есть, пациенты, которые к вам поступают, они э, отримуют, так необходимо. Пациенты, которые к нам поступают, знаете, они вообще ничего не покупают, они никогда ни за что не платят. Uh -huh. То есть, этим мы выгодно отличаемся от всех остальных больниц города. То есть, начинает, как я говорю, от шприца, системы, бинтика uh -huh. там, и заканчивая самыми дорогими препаратами, которые есть вот в этих перечнях, о которых я вам сказала двух. Все это больным нашим обеспечивает. обеспечивается в полном объеме. Плюс, ви ж понимаете, і обследование, це тоже как бы дополнительные растраты, но больные никогда ничего у нас не платят. Тетяна Ігорівна, все така ветерана війни це особлива категорія, так, і я думаю, психологічно теж. Хто з ними працює в вашому госпіталі? Ну, Во-первых, я вам хочу сказати, що коллектив госпіталя. Ну, это одно из моих самых больших завоеваний, я считаю. Ну, это замечательные люди. Основной костяк сложился, поверьте мне. Я там работаю с 2002 года. Я сначала была ночмедом, потом через какое-то время стала главным врачом. Медперсонал — это сестры и врачи, это в основном люди, ну, процентов на 80, те, которые начинали работать с самого начала. И знаете, выстроены отношения в коллективе. Коллектив воспитан таким образом, что на больного никогда не повышается голос. С больным всегда пытаемся договориться по-хорошему, до всего. Хотя, поверьте мне, это бывает очень и очень сложно, потому что люди с измененной психикой, с какими-то определенными психологическими травмами, там, со своим жизненным, каким-то, может быть, не самым лучшим багажом при, приезжают к нам. Поэтому у нас есть установка: помимо того, что пациент должен этих 18 дней э, хорошо полечиться, он еще и должен находиться в хорошей ну, психологической обстановке. Mm -hmm. То есть э, ну, вот, теплые, комфортные палаты, чистые, да, коллектив, который о них заботится. Вот есть у нас психотерапевт, которая сейчас вот акцентирует свою работу на работе как раз вот как раз со свежими вот этими ребятами, которые возвращаются демобилизованными. У -у -у. Зато, ну вы знаете, да, демобилизованных у нас почти уже 8 тысяч, эта цифра растет, и все эти люди они будут лечиться, будут иметь право лечиться в этом госпитале до конца своих дней. То есть у -у -у -у. это как бы их больница, поэтому такой врач есть она их тестирует там специальность шкала миссисипи еще много разных там моментов и мы подбираем им лечение и они уходят от нас с, на мой взгляд значительно лучше чем когда приходят uh -huh. вот поэтому коллектив правда я вот не знаю, куда бы я ни пришла, я абсолютно спокойно могу беседовать со всеми, потому что я точно знаю, что в этот момент там все хорошо, все спокойно, работа идет, все больные присмотрены, все пролечены, и у всех там все в порядке. Ну, не без исключений, конечно, бывает, но как бы в большей части своей у нас все там очень спокойно, очень комфортно. И, знаете, еще и больница находится в хорошем месте, на Великом Лугу. То есть больным разрешается в то время, когда они не заняты лечебными процедурами, там гулять, куда-то ходить, ну то есть вот сама вот эта атмосфера, она располагает их уже к, тоже к выздоровлению. А чему же вы зараз назвать, ну наиболее такие вагомые проекты, так за последний час, которые удалось реализовать, какими вы пишаетесь действительно? Ну вы знаете, мы, во-первых, эта работа ведется постоянно, mm -hmm. мы постоянно улучшаемся, это правда. Вот несмотря на то, что у нас ну, немного помещений, ну мы Вот все время у нас мы куда-то ездим, да, мы каждый год ну, целым не таким как бы, коллективом руководителей ездим на выставку охраны здоровья. Каждый год она проводится. Мы смотрим, какие э, создаются новые аппараты, какая будет у них перспектива, как, какие можно у нас использовать с максимальным э, коэффициентом полезного действия. Вот. То есть, э, да, вот последнее, что мы создали, это кабинет реабилитации. Там работает реабилитолог. Э, значит, и там есть. Есть аппараты для реабилитации после травм, после инсультов. То есть реабилитация нижних конечностей, реабилитация верхних. Даже знаете, там ну такая механотерапия еще тоже в том числе. То есть человек, который перенес травму руки или инсульт, его нужно научить совершать вот мелкие вот эти движения. У нас есть вот это оборудование даже для этой реабилитации. Вот. Поэтому у нас есть задумки. Yeah. и мы мечтаем, но есть, но у нас них, но есть одна беда, у нам не хватает помещений. Uh -huh. Это одна из проблем, какие еще проблемы существуют? Yeah. Вы имеете сегодня такую нагоду, звернуться oh. до депутатов, <laughs> до глядачам? Eh, ну, проблемы, как всегда, у всех есть, да, и проблемы, ну, я уже сказала о финансировании, спасибо, как бы финансируют хорошо, и питание, и медикаменты, но приобретение вот мягкого инвентаря, там, ну я не знаю, текущие ремонты, это мы все как бы пытаемся всегда у кого-то попросить. И сейчас, пользуясь моментом, я хочу попросить всех депутатов областного совета, независимо от политических предпочтений, там, принадлежности к каким-то фракциям, уделять внимание госпиталю ветеранов войны, потому что ветераны политики, ну к политике как бы никакого отношения не имеют. Это люди, которые защищали нашу Родину вчера, позавчера, сегодня и будут защищать ее завтра. Поэтому им надо помогать. І я встав, що це не даже ну, навіть кожному із вас, з депутатів, додати от, вашому авторитету допомогу ветеранам війни. Сподіваємося, що ви будете почуті, так? Да. Тетяна Ігорівна, я була особисто присутня на круглому столі, де uh -huh. збиралися ветерани війни в Афганістані. І, чесно кажучи, здивувалась, коли ви назвали свій особистий мобільний телефон. Тобто, це означає, що ви завжди відкриті, так? І люди до вас телефонують, з якими питаннями? Как правило, это возможность госпитализации в это лечебное учреждение. Я и сейчас могу повторить этот телефон. Если кто-то может записать, запоминайте, записывайте 050 486 93 70. Пожалуйста, звоните, особенно участники АТО. Для вас отказа не будет никогда. Я всегда постараюсь вам помочь. Приезжайте не бойтесь, не стесняйтесь, у вас есть проблемы с ними, нельзя сидеть дома, их нельзя замалчивать, их нужно лечить, эти проблемы. Чем раньше вы начнете, тем будет лучший эффект. А еще мы чули много интересных историй, так? в том числе про то, что у вас даже в госпитале формуются пары и одруживаются люди. Да. Вы знаете, на самом деле вот взрослые люди, которые у нас лечились, ветераны предыдущих войн, они, знаете, являются для вот лично для меня и для всего нашего коллектива большим примером. Ведь у нас есть больные, которыми 96, 92, 93. Просто я пришла к выводу, что жизнь заканчивается никогда до тех пор, пока человек любит. Вот. Они очень, во-первых, они жизнелюбы, они очень жизнестойки. И оставаясь по одному, человек, как существо социальное, ну, не может человек жить один. Да, и они, находясь у нас, они знакомятся они создают пары, они потом приезжают этими парами. Мы никогда ну, как бы не отказываем им, палаты все будут двухместные, даже если там они не оформили свои отношения и просят там поселить их в одну палату, это никогда не является у нас препятствием, пожалуйста, лишь бы это не мешало лечебному процессу. А, ну, я считаю, что если у человека, ну и не только я, весь коллектив нас считает, что если у человека ну, вот, хороший эмоциональный фон то он будет и э, лучше откликаться на то лечение которое он получает ага. вот, так что есть такие у нас случаи есть такие пары которые да, приезжают мы их уже знаем мы, мы очень многих своих больных вот за, за 18 лет работы мы знаем очень многих своих больных уже не просто там знаете а вот ну, ну, знаем уже когда он женился какие у него дети какие внуки какая там семья и так далее не только его одного я уже своего да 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 Ну що ж я думаю, що ми на цій позитивній ноті будемо завершувати. Я бажаю, щоб таких позитивних випадків було більше і щоб ваше Спасибо. добро поверталось до вас сторицею у благополуччі у допомозі. Да, дякую, спасібальшої суті. Дякую вам большое. Да, да. До свидання.